депутаты которые сейчас являются членами не, членами нету а вот членами выконавшей службы это шабанов это волкодав это слуцкая да? это три человека которые сейчас да на короче э, шабанов выбрал работу он не подал свои документы список его выбор волкодав вы знаете сейчас заместитель батальона самообороны пошел, выбрал свой тоже, но не пошел депутат. Слуцкая выбирает, если она будет депутатом или, э, или э, коммунальным предприятием кинотеатр Украины. Да? Вот такие. Это наша была изначально позиция, я вам скажу даже больше моя личная, которую я очень плохо отношусь к тому, что совмещает свои посуды. Я бы к этому меморандуму бы еще еще два пункта, если можно, и если мы можем даже говорить, мы сейчас подпишем если Мы, да, мы Это сокращение чиновников поэтапное до 410 человек. Э -э, потом. Это есть в программе нашего кандидата на посаду головы. Только может он, оно он там не так радикально, он говорит 10%, да, и я предлагаю поэтапно 10, потом 20, этого достаточно для того, чтобы эффективно работала выполнявшая служба, которая сейчас. Во времена. Во время... может, с может... да, это... да, да, да. да. Это я просто говорю, это чтобы мы его записали сюда в меморандум. Во времена одиозного мэра Черкас Олейника было 197 человек. Количество коммунальных предприятий уменьшилось, количество людей уменьшилось, количество всех структур уменьшилось, да? чиновников увеличилось. Я понимаю, что любой чиновник всегда может найти...